Всем привет! Меня зовут Карина. Я работаю на позицию UX/UI дизайнера в HoloLab уже чуть больше года. И сегодня тема моего доклада — это Mental Notes. Мы с вами обсудим ключевые принципы человеческого поведения, узнаем, как привлечь и удержать внимание пользователя, опираясь на эти принципы, и также рассмотрим способы их применения в дизайне. Для начала узнаем, что же такое Mental Notes. Вообще, это набор заметок с принципами человеческого поведения, которые помогут дизайнерам, разработчикам и также маркетологам лучше понять поведение пользователя и найти более эффективные решения при создании дизайна интерфейсов. Всего таких заметок 53, но сегодня мы рассмотрим только часть из них. Также хочу отметить, что мы все пользуемся теми или иными заметками, но сегодня мы сможем категоризировать все эти вещи и более осознанно подойти к пониманию того, зачем мы применяем то или иное действие, когда отрисовываем дизайн. Первый пример заметки — это социальное доказательство. В незнакомых для нас ситуациях мы склонны следовать примеру большинства. Как это применять в дизайне? Нужно использовать интересные способы показать социальную активность на сайте, и это ненавязчиво подскажет пользователю, как себя вести, и поможет в принятии решений. Например, вы сможете предоставить данные, то есть количество лайков, просмотров, комментариев. Здесь среди этих примеров есть один, который мне очень нравится. Это Startup Choice, которые решили унифицировать меню для всех пользователей, точнее для всех ресторанов, заведений, чего угодно. Их продукт — это такой шаблон, который каждое заведение покупает и может редактировать немножечко под себя. Они ввели такую штуку, как лайки под каждым блюдом. И это отличный и очень крутой пример социального доказательства, потому что когда человек не знает или не может определиться с тем, что же он хочет покушать, что же он хочет купить, этот пример социального доказательства поможет подтолкнуть человека к действию. Также среди других примеров это ладошки на Medium, просмотры на YouTube. Допустим, если мы ищем какой-то туториал, мы обязательно будем ориентироваться на количество просмотров, если мы не знаем конкретного человека. Поэтому это тоже один из ярких примеров социального доказательства, и это позитивно влияет на человека в плане того, что это сможет подтолкнуть его просмотреть ваше видео. Также ревьюсы в магазинах и количество подписчиков — это тоже примеры социального доказательства. Следующая заметка — это любопытство. Она гласит о том, что когда юзер получает интригующую информацию, ему становится интересно, и он будет искать еще больше этой информации у вас на сайте. Как применить этот принцип? Для этого не стоит раскрывать все карты сразу. Стоит давать пользователю ровно столько информации, чтобы пользователь захотел сделать следующий шаг с вашим продуктом. И, конечно же, поддерживать его интерес неожиданными решениями. Я тут показала такой пример. Это викторина в магазине косметики. Когда вы посещаете этот сайт, перед вами всплывает такой квиз, который вы должны пройти. Вы отвечаете на 7 вопросов, которые связаны с вашими предпочтениями. И этот квиз помогает найти человеку тот самый нужный товар или перечень товаров, которые наиболее подходящие, основываясь на его квизе. Но перед тем, как предоставить этот список, магазин предлагает ввести свой email, и пользователь сможет получить скидку на 25%. И это отличный пример данной заметки. Следующая заметка называется «Установление закономерностей». Она гласит о том, что наш мозг ищет способы организовать и упростить сложную информацию, даже если в ней нет закономерности. Как это применить в дизайне? Для этого нужно предоставлять информацию так, чтобы побудить пользователя к поиску закономерности, то есть паттернов. И в данном случае примером может быть все, что угодно.
все, что сделано с использованием адекватного UI-кита, где сохранена структура, рифма, в общем, все, что не сделано хаотично. Следующая заметка называется «Эффект восприятия прошлого». Она нам говорит о том, что, как правило, мы оцениваем свой прошлый опыт не целостно, а по каким-то маленьким, ключевым, ярким событиям или моментам, или по результату. Это может быть как хороший результат, так и плохой. Главное, чтобы он был запоминающимся. Как это применить? Для этого нужно определить ваши ключевые точки и максимально усилить их, чтобы у пользователя осталась ассоциация от взаимодействия с вашим продуктом. Эти точки могут быть разными, например, забавная страница подтверждения регистрации, форма связи, анимация, либо какой-то сюрприз в виде акции. Следующая заметка называется «Принцип узнавания через напоминание». Узнавание знакомой информации дается нашему мозгу куда легче, чем воспроизведение ее с нуля по памяти. Как же применять это? Для этого стоит упростить процесс взаимодействия пользователя с сайтом. И можно предложить пользователю готовые решения и варианты ответов. Самым примитивным вариантом будет пример того, как мы, отрисовывая поля ввода, мы делаем подсказки в Opacity. Это самый такой примитивный вариант. Дальше вариант, который я здесь оставила, чтобы показать, это пример с выпадающим списком. Когда вы заказываете что-то в интернет-магазине, и вы, допустим, забыли номер новой почты, которая находится возле вас. И чтобы не заходить в карту, не смотреть или в саму новую почту и не искать, что находится ближе всего, вам очень легко можно ввести адрес, и вам выпадет список вариантов, которые находятся по вашему адресу. Следующая ментальная заметка – это правило ответной благодарности. Она нам говорит о том, что, получив подарок, мы испытываем естественное желание что-то подарить в ответ. Чтобы применить эту заметку в дизайне, нужно решить, что вы готовы подарить вашим пользователям. Допустим, это может быть какой-то бесплатный аккаунт, пробная подписка, обновление продукта, чек-листы, как часто бывает, и так далее по списку. Примером такой заметки есть Spotify и YouTube. Они предлагают первый месяц пробной подписки бесплатный. И очевидно, что зачастую пользователи после опробования этой подписки с большей долей вероятности останутся с вашим продуктом, нежели пойдут к продукту конкурента. Потому что, во-первых, вы проявили к ним лояльность, подарив им бесплатную пробную версию, а во-вторых, они за это время успевают привыкнуть. Следующая заметка называется «Эвристика якоря». Она нам говорит о том, что, принимая решения, особенно в незнакомой ситуации, мы склонны слишком сильно полагаться на один факт, на якорь, то есть единственно известной нам части информации. В виде якорей часто выступают какие-то численные значения. Например, это может быть цена продукта. Справа в примере мы видим цену текущую, 39 499, и цена предыдущая, серенькая, зачеркнутая. Вот как раз эта серая цена, это и есть якорь, на который человек при покупке опирается и понимает, что он сможет выиграть, купив этот продукт или товар. Но у нас часто используют это не в самых хороших целях. Например, на Черную пятницу бывают магазины, которые выдумывают этот якорь, которого на самом деле не было, и таким образом пытаются подтолкнуть людей к покупке той или иной вещи. И это действительно работает. Следующая заметка. Запоминаем начало и конец. Она нам говорит о том, что доказано, что мы лучше запоминаем ту часть информации, которая находится либо в начале, либо в конце. Чтобы применять это в своих работах, в целом нужно всегда задумываться, в каком порядке расставлены элементы в составленном вами списке.
и нужно поместить наиболее важную информацию в начало, либо в конец, и тогда пользователь, вероятнее всего, ее запомнит. Этот принцип применим в целом к любому списку на вашем сайте, будь то набор чекбоксов, перечисленные характеристики продукта или перечень особенностей вашей компании. Следующая заметка – это приверженность и последовательность. Она говорит о том, что мы стараемся поступать согласно нашим принципам, выбранной линии поведения и предыдущим действиям. Чтобы применить этот принцип, нужно побудить клиента взять на себя небольшое обязательство по отношению к вашему бренду или сайту. Это вообще очень классная такая заметка, которая говорит нам о том, что если мы поможем пользователю совершить какой-то первый шаг по отношению к нашему бизнесу, то бизнесу, бренду, чему угодно, то ему будет проще продолжать с нами взаимодействие. И с большой долей вероятностью человек, правда, это сделает, то есть продолжит взаимодействие с вашим брендом. Рассмотрим на примере Genius Space, которые дали ту же самую подписку на курсы, доступ к курсам. И время доступа до этих курсов ограничено. И за то время, пока люди привыкают к этому продукту, они уже, так сказать, сделали первый шаг по отношению к ним. И после окончания этой пробной версии довольно-таки большая часть людей, может, не все, но, думаю, достаточно большая, сможет легко продолжить с ними взаимодействие, то есть останется с ними и будет покупать эти курсы, проходить их дальше. Следующая заметка называется «Достижимые цели». Она нам говорит о том, что людям нравится решать задачи, особенно если они интересны, но при этом не слишком сложные. Как же применять это? Чтобы применить эту заметку, нужно время от времени бросать вашим пользователям какой-то вызов. Потому что доказано, что люди испытывают счастье, справившись с какой-то задачей. И таким образом вы сможете привлечь их внимание. И исходя из этого, рекомендуется интегрировать подобные вещи в свой продукт. Примерами могут быть всякие графики прогресса, баллы за достижение целей, заработанные очки, соревнования между участниками игр и, например, ударный режим, как в Duolingo, где вы занимаетесь кучей дней подряд, и за это вам даются какие-то баллы. И человек чувствует удовлетворение от того, что он чего-то достиг. Следующая заметка называется «Атрибуция ценности». Она гласит о том, что чем дороже стоит вещь, тем более ценной она нам кажется. То есть мы придаем ценность зачастую не только самой вещи, но еще и контексту, в котором эта вещь находится. И он очень сильно влияет на то, какую ценность мы придаем самой вещи. Чтобы применить это, нужно рассмотреть возможность позиционирования основных характеристик вашего продукта, чтобы выделить его среди конкурентов и повысить воспринимаемую ценность. Например, это может быть более высокая цена, бренд или действие, которые противоречат устоявшемуся рынку. Примером из реальной жизни, чтобы для понимания этой заметки, есть то, что представим, что в некоторых, не представим, а так и есть, в некоторых европейских странах есть такая практика, как то, что люди выкидывают, выставляют за пределы своего дома, квартиры, какие-то вещи, которые для других могли бы быть более нужными. Но зачастую подсознательно люди все равно не придают такой ценности этой вещи за счет того, что сам хозяин этой вещи, когда выбрасывал ее, он уже обесценил ее и создал ей такой контекст, в котором ценность этой вещи упала, даже если она имеет значение, даже если эта вещь очень хорошая и полезная. Также примером из дизайна может быть то, что
на странице с прайсингом можно предложить пользователю несколько пакетов услуг, и при этом важно очень продвигать или предлагать более дорогой пакет, чем тот, который выбрало бы большинство пользователей. Таким образом, вы поднимаете его ценность. И последняя заметка на сегодня – это страх потери. Она нам говорит, что мы не любим терять или отдавать то, что у нас уже есть, или даже то, что потенциально могло бы быть у нас. Чтобы применить этот принцип в дизайне, следует задавать себе вопросы, что потеряют пользователи, если они покинут наш сайт или приложение. А владельцев текущих аккаунтов вашего сайта либо приложения поможет удержать что-то стоящее, что может быть потеряно при закрытии этого аккаунта. Например, один из примеров – это обучающая платформа, забыла ее название, до сих пор не вспомнила, которая предложила подписчикам своим подписаться на них заново только со скидкой. И после того, как они подпишутся на эту школу, подписка будет обновляться каждый месяц, и эта скидка сохраняется за ними на весь период. Так вот, если они в какой-то момент решат покинуть все-таки эту платформу и отписаться, тогда у них возникнет такая ситуация, что если они отписываются, то скидка за ними больше не сохраняется. Если они решат подписаться через пару месяцев, то им придется платить снова полную стоимость. И в таком случае пользователь уже задумается, а может быть мне в целом не стоит отписываться, отменять эту подписку, может быть мне проще сохранить за собой скидку, но не убирать эту подписку. И это как раз-таки яркий пример страха потери, который они интегрировали в свою идею. Следующий пример – это приложение для тренировок Seven. Оно предупреждает вас о том, что вы потеряете накопленные сердечки, то есть предыдущие тренировки, если не будете продолжать тренироваться ежедневно. Также тут есть пример с отелем. Когда вы бронируете отель, есть такая приписочка, что 2 человек сейчас это просматривают. И это тоже подбивает человека на этот психологический принцип страха потери. И подбивает человека забронировать этот отель быстрее. И следующий пример – это такой обратный отчет. Думаю, все сталкивались с ними хоть раз, когда заходили на какой-то промо-сайт или на e-commerce, где угодно. И там был такой обратный отчет, где говорилось, что осталось 10 минут до конца продажи чего-то там, либо через 10 минут цена взрастет на 300%. И это тоже попытка подбить человека совершить быстрее покупку. Не уверена, что у всех вызывает конкретно этот пример какую-то позитивную реакцию, потому что у меня скорее нет. Но в целом это тоже можно отнести к данному принципу страха потери. А на этом будем заканчивать. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, вы смогли узнать что-то для себя новое и полезное. Всем пока!